марта 2023 года над Ивановскими и Сумскими лесопожарными центрами начаты работы по противопожарному устройству лесов. Подготовку к возможным ЧС обсудили в региональном правительстве. Наступает пожароопасный сезон и период половодья. Поздравляю с награждением государственной награды. Спасибо, За доблесть и отвагу участнику СВО вручили медаль. Берем количество врученных повесток лично и не то, что не вручено. Это 3-4% это то, что вручается. Остальное все не вручается. Итоги осени и планы на весну обозначил военный комиссар Ингушетии. Грядет весенний призыв. Специальная комиссия сегодня проверяет цены на социально значимые товары. Это та продукция, которая пользуется повседневным спросом. Спрос рождает не только предложение, но и новую ценовую политику. За ее стабильностью следит комиссия. Работают на экологию. В Джайрахском районе завершили установку локальных очистных сооружений. В эфире новости. Добрый вечер. Вице-премьер Ингушетии Тимур Фаттахов провел заседание комиссии по предупреждению и ликвидации чрезвычайных ситуаций и обеспечению пожарной безопасности. При участии представителей профильных ведомств обсудили подготовку к летнему пожароопасному периоду, готовность средств и систем к тушению лесных и ландшафтных пожаров, а также безаварийному пропуску весенне-летнего половодья и паводков. Подробности далее. Подготовка к пожароопасному сезону на землях лесного фонда началась в декабре с разработки планов тушения по лесничествам и сводного плана тушения лесных пожаров. В начале марта в Джайрахе провели учения по отработке взаимодействия при тушении лесных пожаров, координации действий по маневрированию силами и средствами пожаротушения совместно с Главным управлением МЧС по республике, органами местного самоуправления и другими заинтересованными ведомствами. Об этом в своем докладе доложил заместитель министра природных ресурсов и экологии Ингушетии Али Султыгов. Он отметил, что утверждено 22 маршрута наземного патрулирования протяженностью 280 километров. С 15 марта 2023 года над Ивановскими и Сумскими лесопожарными центрами начаты работы по противопожарному устройству лесов. В целях обеспечения полного и своевременного информационного обмена сведениями о лесных пожарах на землю лесного фонда приказ Генпрода Ингушетии региональной диспетчерской службы переименованной круглосуточный режим работы. В рамках подготовки пожароопасного сезона на текущий год над Ивановским и Сумским лесопожарным центром проведен плановый ремонт противопожарной техники и оборудования. Подготовлены пункты сосредоточения противопожарного инвентаря, лица, участвующих в тушении лесных пожаров. Для бесперебойной работы техники на тушение лесных пожаров сформирован запас горючего веществ. В случае необходимости будет обеспечено до укомплектования штата временными пожарными сторожами из числа сотрудников количества 11 человек для осуществления дежурства на господских учетах. Далее участники обсудили паводкоопасный период. В Ингушетии он наступает во второй половине мая и достигает пика в конце мая – начале июня. С началом выпадения ливневых осадков и повышения температурного режима в горах. Достижение уровней воды критических отметок ожидается при наложении ливневых осадков на таяние снега как сезонного, так и высокогорного до конца августа. Заместитель начальника Главного управления МЧС России по республике, начальник управления гражданской обороны и защиты населения Акрамат Албаков сообщил, что в целях смягчения риска предприняты превентивные меры, включая руслорегулировочные работы на 2 участках протяженностью около 2 километров, а также на реке Яндырка в сельском поселении Яндаре и на реке Сурхахи. По результатам проверок Ингушетия готова к выполнению задач по паводкоопасному периоду и пожароопасному сезону, заключил Албаков. В период с 9 по 18 марта межведомственной рабочей группы проведена проверка готовности сил средств национальных территориальных подсистем Российской Республики Ингушетия действиям по назначению. Проведено обследование русел рек, каналов и ливневой канализации, находящихся на территории республики, на предмет их готовности к пропуску паводка в год.
Значит, по результатам проведенной проверки и выявленных администраторов Республики Ингушетия у нас ограничен готов по выполнению задач по предназначению по опасный период. Это связано с тем, что ограничение готово, так как у нас региональная автоматизированная система оповещения населения готова только на 55%. А для того, чтобы она была готова, необходимо довести оповещение населения до не менее 75%. По имеющейся у нас информации, на 2023 год у нас запланировано выделение около 63 миллионов, и данное оповещение будет доведено до 75%. Тимур Фаттахов поручил Минприроды региона до 1 апреля завершить работу по определению границ зон затопления и подтопления, напомнив о необходимости проведения работ по очистке рек. К числу превентивных мер относятся и мероприятия по очистке ливневых канализаций. Также нужно очистить русло рек Назранка, Аса, Кенч и Сунжа от деревьев и мусора, поставил задачу зампред. Если у нас там такие две вещи, как говорится, 30 марта и 20 апреля, то у меня просьба в срок до 4 апреля провести проверку по исполнению первой части мероприятий. По результатам доклад правительства все-таки план у нас с вами утвержден главой, соответственно, имя главы республики надо подготовить информацию об исполнении. Тимур Фаттахов также обратил внимание, что необходимо обеспечить готовность пункта временного размещения к приему пострадавшего населения при угрозе и возникновении ЧС. Хади Забриев, Хусейн Гагиев, Юсуп Ханиев, Рахман Цуров, Новости 24. Казбеку Чемхильгову, участнику специальной военной операции, вручили медаль за отвагу. Наш земляк достойно себя проявил в зоне боевых действий. Туда он отправился добровольцем летом прошлого года. По контракту прослужил 2 месяца и получил боевое ранение. Это не юбилейная награда, она дается за личный подвиг, за личное мужество. И когда человек совершает что-то экстраординарное на войне, достойное награждению, награждается, считается одной из самых почетных наград в солдатском ряду. Это медаль за отвагу. Сегодня она нашла своего героя в лице Казбека Чемхильгова. Добровольно отстаивать интересы страны в ходе специальной военной операции он отправился летом прошлого года. Решение, как отмечает сам, принял после начала объявления спецоперации на Украине. Подписал контракт. Говорит, не мог в трудную для страны минуту остаться в стороне. У меня контракт был на 2 месяца. Это было 29-го. Я 28-го отсюда уехал. 29-го контракт подписал. 3 числа июля мы перешли, как говорят, ленточку. И как раз оказались на острие атаки украинских войск. Ну ничего, постояли. Медаль за отвагу герою вручает заместитель военного комиссара Ингушетии Сергей Моисеенко. Поздравляю с награждением государственной награды. Спасибо за службу. Служу отчизне, служу народу. И не прислуживаю никому. Спасибо. Заместитель военного комиссариата Ингушетии отметил, что это далеко не первая медаль, полученная нашими земляками за проявленное мужество в ходе военной спецоперации. С начала специальной военной операции у нас очень много молодых людей заключили контракт. Люди постарше идут в основном в отряды БАРС. Очень много уходит у нас через соседнюю Чеченскую республику. Ингушский народ всегда был очень воинственным, храбрым. И поэтому сейчас наши земляки проявляют себя очень достойно. Награждения идут у нас постоянно, очень много получают государственные награды, есть герои Российской Федерации. И думаю, с помощью, с упорством, с нашими совместными усилиями скорее наступит победа. О своих боевых подвигах участник СВО скромно отмалчивается, говорит, что рад достойно выполнить долг по защите Родине. Лишь отмечает, что мужество и храбрости нашим военнослужащим не занимать. Как мне как-то говорили, там все НАТО за них воюет. Я тогда сказал, все вооружение и все НАТО вместе взятое не стоит духа нашего солдата. Рядом с нами стояли ребята, молодые ребята из десантники. Их 1 человек всего было. Они стояли против 1000 хорошо вооруженных и подготовленных воздушников. И ни шагу назад не отступили. Вот на таких ребятах и держится эта страна. О подробностях военных действий не рассказывает и родным, чтобы не волновать. По той же причине никто из семьи, кроме двоюродного брата, не знал о службе Казбека в зоне специальной военной операции. Конечно, переживали, волновались и боялись, что мать узнает его. Она и так старая. Когда он приехал, после этого только мать узнала.
И даже супруга не узнала уже через полтора месяца прошло. Потом только супруга знала, что он уехал на спецоперацию. Никто не знал. Подготовить необходимые документы для прохождения добровольной военной службы Казбеку Чемхильгову помогли в Малгобекском военном комиссариате. Служил он в звании рядового в добровольческом отряде «Барс». По сегодняшним врученным медалям мы понимаем, что человек не просто там пошел, отсиживался, а достойно проявил себя, принял участие, показал, за что был удостоен государственной правительственной наградой медаль за отвагу. Конечно, всегда приятно вот такие мероприятия, когда ты встречаешь здоровых, когда они возвращаются, принимают, показывают наш народ, нашу республику. 9 сентября Казбек Чемхильгов уже был дома. Участнику СВО 60. У него 4 детей и 5 внуков. Младший сын Магомед сегодня также в зале. Награду отец отдал в его руки. А все присутствующие уверены, что гордиться героем будут не только родные, но и жители региона. Дана Плиева, Хамзат Халухаев. Новости 24. Правоохранительными органами разыскиваются без вести пропавшие уроженцы Кантышева. Микаил Ахметович Машхоев, 98 года рождения, Рамзан Бесланович Ильдиев, 98 года рождения, уроженцы Малгобека, Амир Бадрудинович Боков, 2001 года рождения, Амирхан Туханович Гуражев, 89 года рождения. Имеются обоснованные подозрения в том, что указанные лица планируют совершение преступлений террористической направленности. Если вы располагаете какой-либо информацией о местонахождении указанных лиц, просьба сообщить в ближайший отдел полиции или по номерам телефонов, которые вы сейчас видите на своих экранах. Анонимность гарантируется. Представители МВД обсудили актуальные вопросы с жителями Кантышева. Это недавнее нападение на пост «Волга-14», ситуация на дорогах и наркомания. Все эти проблемы требуют сосредоточения внимания старших на молодежи. Правоохранители же формируют эффективные каналы обратной связи с населением. Подробности в репортаже Адама Мережкова. Нападение на сотрудников правоохранительных органов ночью в минувший понедельник, в результате которого ранены 2 дежуривших на посту. Первое, что затронули на встрече с местными жителями. Со слов заместителя министра внутренних дел региона Багамеда Мамаева, личность нападавших уже установлена. Ворвались и напали на стационарный пост, буквально который находится, дислоцируется на территории Назарамского района, на сельское поселение Кантышева. Вот угловой пост. Есть раненые сотрудники полиции, ногу. Они в данное время находятся сейчас в больнице. Оказываем помощь. Но мы говорим, такой священный месяц. Те сотрудники полиции, вы сами прекрасно знаете, которые обеспечивают. Мы же все здесь сидящие хотим, что у нас в республике был порядок. Правильно? А эти сотрудники полиции, это то же самое наши братья, такие же ингуши, но они обеспечивали порядок и безопасность. А некоторые жители напали на них. На встрече с собравшимися правоохранители просят уделить большее внимание своим детям. Их кругу общения посодействовать на положительное восприятие, заметить их настроение и предпринять меры, пока не стало поздно. Также представители органов внутренних дел напоминают, что если у вас дома незаконно хранится оружие, то согласно 110-му постановлению правительства республики его можно сдать и получить за это денежное вознаграждение. 29 фактов Республика Майя. Преступление совершили с применением оружия против человека, такого же человека. Куда это годится? И в том числе 4 преступления совершено, значит, на территории Назарамского района. Дорогие земляки, если есть такое оружие, любое оружие когда-то стрельнет. Я вас хотел бы убедительно обратиться в прошлое. От него надо избавиться. Неутешительная статистика гласит, что подростки все чаще вовлекаются в наркобизнес. Насколько все плохо, можно судить по докладу начальника управления по контролю за оборотом наркотиков. За 12 месяцев 2022 года, по данным МВД по Республике Ингушетия, правоохранительными органами республики выявлено 392 преступления в сфере незаконного оборота наркотиков, что на 18% больше, чем аналогично периоду прошлого года. Количество предметных рациональных преступлений увеличилось на 23% и составило 259 против 210.
Ведется числа зарегистрированных в сфере незаконного оборота наркотиков на 28%. 168 было, теперь стало 215. Возросло количество тяжких, особо тяжких преступлений. Выявлено 163 преступления, а ППГ 133, связанных со сбытом наркотических средств и психотропных веществ. Молодых, энергичных и, главное, порядочных граждан прямо в актовом зале пригласили работать в органы внутренних дел, заверив, что если раньше и были различного рода препятствия в трудоустройстве, то теперь все иначе. Кадровые вопросы, которые сегодня в республике было очень сложным, мы с Нового года по указанию министра, там уже курирует замминистра МВД по республике Ингушетия Мамаев Багамед Алиевич, принято на работу 125 человек. Для нашей республики это огромная цифра, потому что мы знаем процент безработицы в республике. Поэтому в данное время именно вот этот вопрос, я считаю, что это очень актуальный вопрос, это очень сложный и нужный вопрос, который мы сегодня решаем. И далее обсудили ситуацию на дорогах, ДТП, лихачество и нарушение общественного порядка. Правоохранители и представители общественности едины во мнении, что действовать нужно сообща, не делая поблажек тем, кто приступает закон. Местные жители поддерживают такие профилактические мероприятия. Я мероприятие только харьежи, харьёрт. Хана алчатахан лахтер да хатрыж, ахыл хатрыжды. Евей дез деножды хантха марья бохтбы, чала без бохтбы. Даже том болчхана темальт эссестер обет. Ахтахан дал хакала хамдуат, бех гунахадуат, шашта нахлор беш. Мети глория лахтер бош наха хатрыж деже, дел деже хамаш харсад. Жителям напомнили и о задачах военного комиссариата. 1 апреля стартует весенняя призывная кампания, и молодые люди должны явиться в военный комиссариат, пройти медкомиссию и встать на учет. Это обязанность каждого гражданина, достигшего 18 лет. Адам Мережков, Сулейм Костоев, Новости 24. Новобранцы из Ингушетии скоро начнут пополнять ряды вооруженных сил нашей страны. Весенний призыв стартует со дня на день. Подготовку к проведению кампании обсудили на сборе военных комиссаров муниципальных образований. Встреча прошла в ДК Назрани. Какие задачи ставит военком региона, увидим в репортаже Тамары Хашигульговой. Дома нету, выехал за пределы республики и тому подобное. Мы просили начальника военно-учетных столов, чтобы писали конкретно. Находится дома, но дверь не открывает. По-прежнему одной из главных проблем остается уклонение молодых людей от службы в армии. Особого внимания, по мнению военкома, требует порядок получения повесток о призыве. Зачастую молодых людей призывного возраста якобы не бывает дома. Значит, повестку они не получают. Да, в неизвестном направлении. То есть берем количество врученных повесток лично и то, что не вручено. Это 3-4% это то, что вручается. Остальное все не вручается. Я буду выходить с ходатайством на руководство республики с тем, чтобы организовали комиссии. Комиссии в составе представителей руководства республики, там, из правительства, военного комиссариата, прокуратуры, органов внутренних дел. И чтобы сходили выборочно по адресам. Исключение – единственный из ряда населенный пункт. Единственный населенный пункт, который можно отметить лучшую сторону, это Газиев. Ни одного населенного пункта нету, который оповестил бы такое же количество, как процентов, так и количество лично вручили повестки, они более 20 человек. Какой еще населенный пункт у нас вручил более 20 повесток лично? Создание комиссии по призыву, в том числе и с участием духовенства, ветеранов, афганцев и казачества, существенно облегчит работу. Группа из 13 человек в каждом районе. Общая задача всех компетентных лиц – обеспечить безусловное выполнение госзадания по призыву граждан на военную службу. Ездили поадресатно в каждом населенном пункте. Первую неделю мы провели в Назранском районе, Назранском районе. Значит, вторую неделю в Сунже и Сунжский район. До сих пор мы продолжаем. Вторую неделю
так как отдаленных населенных пунктов очень много, поэтому до сих пор у нас продолжается вот эта поездки. Весенняя призывная кампания традиционно стартует 1 апреля. Первые отправки новобранцев в армию начнутся в 3-й декаде мая. Уже проведены подготовительные мероприятия касаемо оповещения граждан, обработки личных дел и так далее. На сегодня были доведены требования, какие предъявляются к призывникам, которые должны поступить на военную службу. Также были оговорены вопросы, каким образом выполнить установленные задания более качественно. На военную службу из республики должно быть отправлено более 200 человек. Служить будут ребята в различных видах и родах войск. Служить будут на всей территории Российской Федерации. Будем говорить так, ближайшая точка – Нальчик, дальняя точка – это Центральный военный округ. В завершении встречи отметили работников военкоматов и глав районов, которые отличились во время осеннего призыва. Кубок лучшего районного военкомата республики забрал Джейрахский. Тамара Хшагульгова, Джамалил Султыгов, Новости 24. В преддверии Дня Победы в Великой Отечественной войне с 26 марта по 9 мая пройдет Всероссийская военно-патриотическая акция «Верни герою имя». Мероприятие состоится при поддержке Минобороны России. Инициатором является движение «Юная армия». В ходе акции планируется наведение порядка на мемориалах защитникам Отечества, воинских захоронениях, обелисках, работа в архивах по установлению имен защитников Отечества, тружеников тыла. Планируется провести уроки мужества в образовательных организациях, написать поздравления ветеранам Великой Отечественной войны и участникам СВО. К участию будут привлечены школьники, студенты, представители молодежных и ветеранских объединений, ну и, конечно же, жители. По поручению главы республики Махмуда Али Калиматова в Ингушетии проходит еженедельный мониторинг цен. Руководителям торговых площадок направлены письма о недопущении необоснованного роста стоимости продуктов в священный месяц. Соблюдают ли это предписание в Карабулаке, выяснила Ирина Цычоева. Специальная комиссия сегодня проверяет цены на социально значимые товары. Это та продукция, которая пользуется повседневным спросом. Среди них молочная продукция, различные крупы, подсолнечное масло, мука, сахар и не только. Рейдовые мероприятия проходят по поручению главы Ингушетии Махмуда Али Калиматова. Членов специальной комиссии по мониторингу интересуют цены, качество хранения продукции и сроки годности. Среди самых запрашиваемых социально значимых товаров – чай. На него цена пока держится стабильно, в среднем 108 рублей за пачку. В некоторых магазинах купить чай можно и за 99 рублей. Комиссия отмечает, цены сохранились и на сахар. На него также не зафиксирован рост за этот месяц. Сахар. Килограмм сахара средний у нас сколько? По усредненным ценам. 55, да. Ну, в принципе, 85,5 на килограмм, да? 48. А вот здесь здесь 600 грамм? 600 грамм. 55 рублей. Нет, цена нет. Осталась. Значит, у нас даже чуть ниже получается. Цены на подсолнечное масло разные. Специалисты говорят, высокие и оправданы брендом. Известные марки всегда дороже. Ассортимент позволяет купить покупателю масло по предпочтениям и карману. В списке социально значимых его средняя цена от 100 рублей. Есть за 99, есть за 127. Нет, они держатся. Так что уже цены держатся, да, получается? Здесь цены абсолютно не изменились, такие же. В принципе, и в других магазинах цены на эту. Пока не поднялись, думаете, да? Нет. Такой предварительный анализ показывает, что, в принципе, у нас цены держатся, особенно на социально значимые продукты. Мы в любых выездных мероприятиях в первую очередь обращаем внимание именно на социально значимый сегмент. Вот здесь, например, у нас рядом стоит чай. Во-первых, хотелось бы отметить ассортимент. Здесь очень хороший ассортимент товаров. Есть с высокой ценой товары, но это, можно сказать, такие брендовые чаи. Пока одни члены комиссии проверяют цены, сотрудники Роспотребнадзора смотрят сроки годности. Согласно закону о потребителях, если срок годности продукции истекает завтра, руководители торговых точек снимают ее с прилавок сегодня. Условия хранения и сроки годности, как мы знаем, да, консервированная продукция, если там срок годности не соответствует или условия хранения нарушены, да, он может реально представлять угрозу для здоровья и жизни нашей. Есть здесь просроченная продукция, нашли сегодня? Вот сейчас мы смотрим, в данный момент мы пока не нашли. Востребованные
черном списке социально значимых товаров также овощи, лук, картофель, морковь и капуста. На них цены также стабильны. Здесь у нас, правда, очень большая капуста, но цена за килограмм 20 рублей, очень хорошая цена. Морковка, лук у нас как раз-таки те два продукта, которые в последнее время у нас растут в цене. Если вы помните, на последних выездных наших рейдовых мероприятиях, как раз-таки на прошлой неделе, мы отмечали до 50 у нас был даже рост цен и на лук, и на морковку. Здесь сейчас морковь стоит 40 рублей, лук стоит 45 рублей. Это, в принципе, на данный момент приемлемые цены. Повышения нет. Повышения нет, как раз-таки немножко есть снижение. Той аналитической работы, которая проводится у нас на территории города, завышенных цен как таковых нет, не наблюдается. Есть на определенные товары, которые поставщики завышают цены, которые завозятся извне, из других субъектов, товары такие как сладкие воды, там, молочка и так далее, но незначительно допустимые уровни цен. А вот чтобы наши предприниматели завышали цены от закупаемых цен больше там, 10 или 12%, такие факты у нас не наблюдались, не замечались. Реализаторы говорят, что постараются в этот священный месяц не поднимать цены. Их рост зависит как от поставщиков, так и от руководителей торговых точек. У нас по своей цене стоит курица. Мы вообще не добавляем ни рубля. И хлеб у нас по своей цене. Вот. А почему чаще всего цены поднимаются? За поставщиков или из-за чего? Это из-за поставщиков именно. Они нам дороже поставляют, следовательно, надо бывает оттуда где зашел. Чисто поэтому. Вроде бы открыто магазин, да, потом фонд хату. Вроде бы шиханур дашь мяш. Махлебен, отцу хожу еще мяш. Вахда андер на ценке сгайки. Тем более сагин и же хамажишь. А именно жмяш, отец же продукт шмалая же чаще всего. Ну хиниш ху напитка жи. Там шур разных молочные изделия то же самое. Печенье шам вроде бы нормально, конфеты ж отету. Минимально длится аж нога. Такие рейды будут проходить еженедельно. Цены должны быть на приемлемом уровне и не зависеть от спроса покупателей в связи с предстоящими праздниками. Рина Цычоева, Абдулла Хулухоев. Новости 24. Депутаты Госдумы провели прием граждан. Обращения приняли Муслим Татриев и Бекхан Барахоев. Поступившие вопросы в основном касались общественных нужд. Это проблемы ЖКХ, ремонт дорог, медицинское обслуживание. Подробно обо всем расскажет Хава Гагиева. Все вопросы в основном социального характера. Чаяния жителей региона выслушал депутат Государственной Думы Муслим Татриев. Решить проблему асфальтирования в Кантышево с такой просьбой обратились жители улицы Мережкова. В 2021 году в рамках рейтингового голосования она выиграла право на благоустройство. Жители новости очень обрадовались. До тех пор, пока не узнали, что отремонтировать по проекту планируют только одну сторону. Что могут, чтобы нам сделали дорогу? Более-менее настройку, что можете вторую можете делать. Проблемная часть именно наша. Хорошо, как раз в отдыха по этой программе Чактячу, в отдыха мы ждали, обещали, начали работу. В итоге начали вот та часть изначально благоустроенной ложь. Ну, на 80% благоустроенной части схабахка харум можете гертичь. Так что надо хочется строители, чтобы их баску союз не заключили договор на эту часть. Денег больше нет. В рамках федерального проекта на долгожданный ремонт улицы Мережкова было выделено 4,5 миллиона рублей. Как объяснили в сельской администрации жителям, финансовых средств хватило только на ремонт одной части улицы, а это 520 метров асфальтирования, освещения и тротуара. Этот вопрос Муслим Татриев взял на личный контроль. В прошлом году по программе «Городская среда» нашей партии, там был заасфальтирован определенный участок дороги, и было заложено определенное количество денег. Ну, как они сейчас говорят, что там им не на всю улицу это все хватило. Но сейчас вот после их обращения мы обязательно и главу села, главу района подключим к этому, и местного депутата, будем разбираться. Прием граждан чуть позже провел и Бекхан Барахоев. Помощь с выездом на лечение, проблема с отсутствием медикаментов, квоты. Большинство обращений к депутату Госдумы коснулись медпомощи детям. Ключевым моментом стала раздача датчиков для диабетиков. Во время прошлого визита этот вопрос был поставлен на первое место. Порядка 300 аппаратов закуплено депутатом лично. Холовый, полонца. Дезлуху, цумышку, да? Халам, да? Тем более берешь
Осы уже берістің ұшықтан қапалады. Соған туда не ямажлил в детстве, унави. Пяли, видишь, хамдать. Паштуна дечер адалуж, бахан сухожуша. В региональную общественную приемную обращаются граждане с различными просьбами. Главная тема этого приема граждан – проблема ЖКХ. Но, несмотря на это, здесь стараются помочь с любым вопросом. Всего сегодня за прием депутаты выслушали просьбу около 20 человек. Все они зафиксированы, чтобы в дальнейшем рассмотреть и по возможности решить. Хава Гагиева, Хамзат Халухоев, Новости 24. В Джайрахском районе Ингушетии завершают установку локальных очистных сооружений на всех социальных объектах. Систему очистки вод в конце прошлого года запустили для районной администрации и ФОКа, а в этом обеспечит ресурсом администрацию Ляжги и Дом культуры. Очистные сооружения, что говорится, свои, производят их в Икажевском цехе. Муслим Ганиев выехал в горный район. Уже более полугода без выгребной ямы и вреда природе. Улучшать экологическое состояние горной части Ингушетии начали с Джайрахской районной администрации. Локальные очистные сооружения объемом около 4 кубов установили в августе 2022 года. Теперь можно не думать, что нечистоты могут попасть в почву или же еще хуже в реку Арымхи, которая протекает буквально в 100 метрах отсюда. Турполчик, конец. Аргужи. Хачхатсияра. Алма ротком беш хамди ухин. Алма хатсхында лакети. 98% ди атандяди атанхиду. Локальная система очистки сточных вод установлена и для Дома культуры сельского поселения Ляжги. ДК в высокогорном селении был построен по линии Минсельхоза в рамках программы «Комплексное развитие сельских территорий» и заработал около года назад. Изначально по проекту очистные сооружения не были заложены. Коррективы внес глава республики. Было дано поручение главы республики Ингушетия Махмудом Калиматовым установить очистные сооружения в первую очередь на социальных объектах. Это муниципальный дом культуры. Мы недавно установили данные очистные сооружения. Устанавливала компания, которая зашла в нашу республику. Если говорить про работу очистных сооружений, данных очистных сооружений, они очищают воду на 97-98%. Данную воду, если дальше использовать, можно и поливать огород, поливать деревья, которые здесь. Мы, так как у нас с водой здесь проблем нет, мы его сливаем уже дальше для фильтрации в выгреб, и все. Подобная система очистки только большей мощности установлена и в соседнем здании администрации Ляжги. Ни запаха, ни вреда природе, а на выходе чистая прозрачная вода. Пользу от очистных сооружений трудно переоценить. Эта установка обслуживает объект с 3 социальными учреждениями. Работает она уже 4 месяца. Работы по установке очистных сооружений для социальных объектов Джайрахского района проводят по поручению главы Ингушетии. Махмуд Али Калиматов отметил, что ни одно здание, будь то школа, детский сад, больница, ФОК, не должно строиться без локальной системы очистки сточных вод. Мы абсолютно экологическая республика, абсолютно с прекрасными реками, с прекрасными селами нашими, городами нашими, экологически чистыми. Вдруг очутились у того, что у нас оказались предприятия, заводы, больницы, торговые центры, многоэтажные здания выгребными ямами. И поэтому я очень благодарен сегодня, что предприятие Росэкология основу заложила у нас здесь. Это сегодня абсолютно только начало. Они строят целый завод, предприятие. И я надеюсь, что благодаря им, мы сможем потихоньку, улица за улицей, село за селом, город за городом привести в порядок, потому что
Выпуск нахда, я не хочу выделить. Дело, ты же сделала, ты же нахдывай. Но так он $1 дыгивайте в речку. Ни одной речки, вот, Росприроднадзор подтвердит вам, купаться нельзя. Ни в одном водоеме нельзя. Озеро, пруд. До чего мы дошли? Поэтому мы должны быть благодарны, что сегодня это предприятие открывается. Помощь в улучшении экологической ситуации оказывает компания «Российские очистные сооружения». Летом прошлого года в Икажево открыли цех по производству локальных очистных сооружений. Предприятие занимается проектированием, производством, строительством, обслуживанием и реконструкцией очистных сооружений, а также водозаборов и станций водоподготовки. Производитель гарантирует низкое потребление электроэнергии, бесшумную работу станций и, самое главное, чистую воду на выходе. Здесь у нас находится аэратор, там внизу вот видно сделан. То есть и путем мелкопузырьковой взвеси воздуха разбивается весь ток, который приходит в эту станцию. Ну и здесь надо сразу же сказать, что отличие от других станций в том, что у нас в нашем продукте сток, который приходит, он более залповый, сброс более большой из-за того, что он распределяется непосредственно по всей станции. Сама система у нас начинается от 2 человек постоянного проживания, то есть там, где есть раковина, там, где есть унитаз, и проживает 2 человека. И дальше у нас уходит от 2 человек до поселков. Экологическую реформу не зря начали с Жайракского района. Эта часть республики на сегодня самая чистая в вопросе экологии. А соответственно и работы здесь не так много, как в других частях региона. Меньше чем за год с поставленной задачей здесь практически справились. Мы установили очистные сооружения практически на всех муниципальных объектах. У нас в плане осталась только администрация СП Жайрак. Сказал уже администрация сельского поселения Жайрак, это в ближайший месяц мы установим. И вопрос с муниципальными организациями, учреждениями по установке очистных сооружений в Жайракском районе будет закрыт в ближайшее время. Однако на объектах муниципального значения вопрос минимизации ущерба для экологии не решается. Задача максимум – установить локальные очистные сооружения и в частном секторе. Муслим Ганиев, Асхаб Белакиев, Новости 24. 10 июня в Санкт-Петербурге состоится международный фестиваль «Добровидение». К участию приглашаются творческие коллективы со всех регионов страны. Планируется масштабный концерт с участием тысяч зрителей, СМИ, политиков и представителей регионов в качестве почетных гостей-любителей народной песни. Фестиваль позволяет сделать большой шаг в сторону сбережения и продвижения народной музыкальной культуры, народных традиций, талантливых исполнителей из самых разных уголков России. Тренеров бойцовского клуба «Оздо» наградили грамотами министра спорта России Олега Матыцына. Поощрили 8 человек. На награждении присутствовал наш корреспондент. Министерство спорта Российской Федерации награждается тренер бойцовского клуба «Оздо» Мургустов Иса. Тренеры бойцовского клуба «Оздо» получают заслуженные награды. Министр спорта страны Олег Матыцын высоко оценил заслуги наших наставников в сфере развития физической культуры и спорта. «Оздо» хорошими темпами развивается. Благодаря таким тренерами, но, наверное, самая большая награда ждала тренера по боксу Магомеда Дзаурова. Министр спорта наградил его медалью Николая Озерова за особые личные заслуги и достижения в спорте. Я очень рад, я не ожидал даже, что сегодня получу такую государственную награду от Министерства спорта России, которое посчитало, как говорится, мой труд. То, что я сейчас работаю с молодыми перспективными нашими спортсменами, и оценила нашу работу. Я думаю, в дальнейшем мы будем добиваться еще больше и будем стремиться еще дальше, и чтобы у нас были хорошие конкретные результаты. Всего к наградам представлены 8 человек. Среди них 2 спортсменов не смогли присутствовать на награждении. Все эти люди внесли вклад в развитие и популяризацию спорта в России, как участием и победами в соревнованиях, так и организацией турниров. Это, конечно, для тренеров большой стимул в дальнейшем, куда расти, куда стремиться. И мы должны такими мероприятиями поддерживать спортсменов, тренеров. И я думаю, это для нашей популяризации
именно массовый спорт в республике. Вручение наград прошло в зале бойцовского клуба «Аздо». Заместитель министра спорта Руслан Белхароев пожелал наставникам новых побед и свершений. Идрис Ижиев, Адам Гулоев, Асхаб Белакиев. Новости 24. Это были все новости к этому часу. До встречи в эфире.